Что для меня забег «Соленый ветер»? Наверное, в первую очередь это возможность. Возможность испытать свои силы, узнать, на что ты способен. Это возможность увидеть необычайную природу Астраханского края, Багдо, озеро Баскунчак. Возможность знакомства с новыми людьми. Что для меня бег? Наверное, когда бег в моей жизни появился, это был некий ответ на кризис среднего возраста, когда время подходило в жизни к 40 годам. Мне захотелось достичь какой-то серьезной цели, и я решил пробежать марафон. Но пока я готовился к марафону, и, собственно, когда я его бежал, я понял, что это нечто большее, чем просто поставить галочку. Должен вам сказать, что когда на финише меня обняла дочь и сказала: «Папа, ты мой кумир», это, наверное, одно из самых сильных переживаний в моей жизни оказалось. И теперь хочется донести эти прекрасные чувства, которые возникают благодаря бегу, до максимального количества людей. И поэтому мы с друзьями затеяли проведение забега «Соленый ветер», на который я всех приглашаю, и придумали школу бега «Горизонт», в которой можно подготовиться к этому забегу и к другим забегам. Приходите, давайте бегать вместе. Что для меня значит бег? Бег – это некое чувство свободы, возможность погрузиться в себя, пообщаться с самим собой. Много времени провожу тренировки наедине с собой, то есть тренируюсь один. Это связано с различными для меня аспектами моей работы, загруженностью и всего остального. Во время бега становится, может быть, даже легче, скажем так, своего рода сублимация. В любом случае, увлечение каким-либо видом спорта, либо вид деятельности, хобби – это сублимация. Начиная бегать, я не думаю, что это в первую очередь что-то большое. Скорее всего, это как для поддержания, наверное, было здоровья. Раньше все было немножко хуже, чем сейчас. Постепенно начал разрастаться, нашел клуб по интересам, нашлись ребята, которые готовы помочь чему-то научить, готовы помочь, как сказать, шагнуть дальше, чем я мог. Ведь что такое бег? Бег это один из самых дешевых видов спорта в нашей стране, самый доступный. У каждого есть шорты, майка, штаны, не знаю, там, футболка и кроссовки. Не обязательно они должны быть там за 5-25 тысяч рублей. Пошел себе купил. Мои первые кроссовки стоили мне 1500 рублей. Пошел купил их в магазине. Да, очень тяжело. Я первые несколько тренировок просто вешал язык на плечо и старался делать вид, что я не умираю. Потом это занятие переросло в нечто большое. Мы создали клуб. Клуб любителей бега «Горизонт». Мы в нем бегали. Также собирали любителей. Те, кто приходил с улицы, хотел как-то заняться, решили встать с дивана. Есть такое понятие, как ЗОЖ – здоровый образ жизни. И недавно мне сказали, что есть еще одно понятие – КОЖ – кайфовый образ жизни. Никто не запрещает вам получать удовольствие от этого забега. Никто не запрещает. Если тебе это не нравится, не нужно этим заниматься. Если что-то тебя увлекает, в то же самое в обучении, в любом деле, в бизнесе, если тебе нравится, то ты будешь продвигаться. Если это не нравится, то нужно найти какую-то стезю, какой-то ручей и держаться за него, пытаться идти по течению, развиваться. Если же это не нравится, то стоит немножко себя перенаправить. Касаемо этого забега, мы пытаемся сейчас внедрить в него все наши возможности, наши силы. Мы получили разрешение от всех возможных ведомств. Это стоило немалых усилий, чтобы нам разрешили, посодействовали и помогали в проведении этого мероприятия.
Ербачков Александр Владимирович, дистанция 13 километров, город Астрахань, общее время 59 минут 10 секунд. Про забег с «Соленый ветер» могу сказать, что доволен данным забегом. Условия погодные благоприятные были для бега, очень даже хорошие. Хорошо, что вовремя закончился дождь. Заблудились немного. И такой, как я, был не один участник. Убежали не в ту сторону, поэтому время оказалось таким большим. А так, в общем, доволен. Для первого раза все отлично, все хорошо. Организаторам огромное спасибо. Ну, я с Ахтубинска приехала. Мы целая делегация спортсменов. Я Гурьева Ольга, тренер по легкой атлетике. Привезла своих учеников, даже не учеников, воспитанников. Сама бежала. Я бежала, заявлялась на 10 километров 800 метров, но дистанцию изменили в силу, наверное, погодных условий. И пробежали мы 13 километров. Ну, еще плюс заблудились, то на километров 15 я пробежала. А некоторые ученики у меня пробежали также со мной 13 километров. А остальная бригада у меня бежит сейчас на 25 километров, но тоже изменили, 28 километров бегут. Я Кириллов Максим, города Астрахани. Занимаюсь легкой атлетикой уже 8-й год. Бежал сегодня 25 километров за час 47. От трассы вполне доволен. По пересеченке бежал впервые. Самочувствие бодрое. Пока бежали в одну сторону, заблудился немножко, но ничего, сориентировался и продолжил. Все. Меня зовут Журавель Виктория Андреевна. Я представляю в данной ситуации город Ахтубинск, Ахтубинский район. Служу в ОМВД России по Ахтубинскому району. Я специалист группы по работе с личным составом, капитан внутренней службы. Мне 47 лет. Последние 10 лет я увлекаюсь легкой атлетикой, бегом. Я с большим удовольствием приняла участие в этом мероприятии. Большое спасибо организаторам за такой праздник бега в нашем районе. Что хочется сказать о трассе? Трасса сложная. Она создана самой природой, как горки подъема на гору Багдо, так и нашей окружающей средой, такими как коровы, которые с успехом потоптали трассу, по которой было очень тяжело, трудно, неудобно бежать. Так и естественные преграды, арыки, ерики и все остальное прочее. Смотрим сюда. Раз, два, три. Еще раз. Первое место.